С удовольствием запишу видеообзор газового камина, очага так называемого. Вадим и команда собрались с Игорем вместе. Золотые руки у ребят. Вот. Камин сделан по высоте по заказ, ниже, чем стандарт. Магничная дверца, управление спрятано, чтобы по периметру камин был максимально аккуратный, ничего не выпирает. Гореть может явно сильно. Дополнительно у ребят взял столик на треноге с деревянной основой. Столик идеально под размер камина. В общем, очень стильная штука. Для любого балкона, что для террасы, что для балкона подойдет на улице. Но мне миниатюрный, потому что балкон не очень большой. В общем, конструкция очень понравилась. И по цене очень адекватная. Двигается на колесиках, но я поставил так, чтобы он не двигался. В общем, очень рекомендую.